После короткой встречи вчера вечером мы продолжаем нашу беседу. Uh, значит, перед описанием этих снижений. Снимков... Uh, за... Да, наши представители горы и Украины подписаны спорные зоны ответственность.

Ми да за Зарова и Уважаемые дамы и господа, разрешите мне э, выразить огромное удовольствие удовлетворение результатами визита, первого официального визита премьер-министра Украины в Черногорию. Недавно подписывание уговора о свободной торговле и данное подписывание пять споразума из различных областей Подтверждает, с одной стороны, наших а с другой стороны, подтверждает, сколько возможностей зароди. Подписание э, недавн, недавнешнее подписание договора о свободной торговле между Украиной и Черногорией, а также сегодняшнее подписание пяти договоров между нашими странами свидетельствует с одной стороны о том, что мы очень близкие народы, а с другой стороны подтверждает огромный потенциал для будущего сотрудничества между нашими странами. Додавно, истать, да, у припро, дополнительных споразумений, прежде всего, со целью, чтобы да напредлим экономическую потому что в очевидно Хотел бы вас проинформировать, что в ближайшее время нами будут разработаны договора еще в нескольких областях сотрудничества. В первую очередь эти договора будут направлены на увеличение объема экономического сотрудничества между нашими странами. И поскольку околност, что да мы подписали и о, о соратничестве в области культуры, образования, ističu u prvi plan i to da nije samo ekonomija oblast oko kojih je moguće potvrditi bliskost Хотел бы вам сказать, что под договора, которые были подписаны, договора о сотрудничестве в области культуры, договора о сотрудничестве в области образования, подтверждают тот факт, что не только экономически наши народы интересны друг другу. На разговоре, который мы имели, я сам Зарова о на плану интеграции и о Во время наших разговора с господином премьер-министром Украины я проинформировал его о ситуации сегодняшней в Черногории, о экономическом потенциале, о экономических нуждах нашей страны и о возможностях для совместных проектов. Istovremeno, ono što se ukazalo kao mogućnost jeste da u oblasti energetike, ali i u oblasti jednog broja drugih dakle, industrija, pokušamo uspostaviti saradnju i pokušamo iskoristiti različite mogućnosti koje se otvaraju kroz ustanovljavanje odgovarajućih biznis zona, kroz dakle, zadovoljavanje potencijalnog interesa ukrajinskih investitora i na taj način dodatno učinimo očiglednim ono što su razvojni potencijalni. Хотела бы вам сказать, что в течение нашего разговора были, было, были открыты несколько новых тем для нашего дальнейшего сотрудничества. Это тема энергетики, это тема еще некоторых других сфер и областей сотрудничества. И также я проинформировала о том, что в Черногории будут создаваться все условия для как можно более благоприятного климата инвестиционного, который может приходить из Украины, это путем открытия свободных экономических зон, путем установления законодательной базы, которая будет благоприятна. odnositi se k investorom koji bud prihoditi iz drugih strana. Istovremeno koristim ovu priliku da se zahvalim na poziv da posjetim Ukrajinu koji sam sa zadovoljstvom prihvatio i tokom koje ćemo upravo pokušati da pripremimo jednu vrstu na ideju premijera Zarova, biznis foruma o kojem bi, tokom koga bi mogli detaljnije ovim mogućnostima govoriti. Также хотел подтвердить, что я с удовольствием принял приглашение премьер-министра Украины посетить Украину с ответным визитом. Мы планируем, что этот визит станет частью, что частью этого визита станет проведение большого бизнес-форума черногорского бизнеса в Украине. И тем самым, наверное, мы тогда же сможем еще более глубже проработать сферы возможного сотрудничества с наших стран. Спасибо вам большое. Уважаемый господин премьер-министр, уважаемые дамы и господа, уважаемые представители Средств массовой информации. Господин премьер-министр так подробно рассказал о нашей встрече, что практически решил мне тему выступления. господа, Влады, почтованные представители Средств E, gospodin premijer je toliko detaljno e, prepričao i ispričao, donio do vašeg saznanja e, detalje našeg, naših razgovora da skoro nemam više šta da vam kažem. No, sada ja hoću Ali ipak ja bih htio da vam kažem nekoliko riječi. Prežem sve, ja hoću premijer ministra za teplu i radušnu prijem. Pre svega bih htio da se zahvalim e, gospodinu premijeru za veoma dobar lep i topo doček poetu danas smo otvorili spomenik ukrajinskom pjesniku u centru podgorice u centru vaše mi высоко ценим этот знак уважения, Черногорского правительства к Украине, к украинскому народу и к Тарасу Григорьевичу Шевченко. И со своей стороны высоко оцениваем этот гест э, приятельства, гест доброй воли, который Черногора показала прямо Украине, прямо украинской культуре, прямо украинской исторической особи, персоне, которая много значит за Украину. Э, мой визит – это первый для украинского главы правительства визит в Черногорию проходит в юбилейный год для наших стран. Пятую годовщину независимости Черногории и 20 Украины. Ova moja posjeta Crnoj Gori je prva zvanična posjeta visokog predstavnika, predsjednika Vlade Ukrajine u crnu Goru i održava se ono u jednu jubila, u jubilarnu godinu kao što je za Crnu gor, gor, Goru koja slavi petu godišnjicu svoje nezavisnosti i isto tako i za Ukrajinu koja ove godine obilježava dvadeset godišnjicu svoje nezavisnosti. Proveden je rukovodstvom Crno подтвердили, что отношения между нашими странами носят дружеский характер, имеют очень широкие перспективы дальнейшего развития во всех областях Одержаны... – политической, межпартийной, торгово экономической и культурно-гуманитарной. переговоры <coughs> с, моим коллегом из Черногории подтверждают еще одно, что очень хорошо все сферы, все домены за сотрудничества на всех уровнях. E, mislim i na politički nivo, na ekonomski nivo, na nivo saradnje oblasti kulture i na sva ostala. За последние буквально две недели и сегодня были подписаны целый ряд важнейших документов, определяющих характер нашего двустороннего сотрудничества. В року от недели мы успели да подпишемо низ веома важных и битних кои будущность относа наших земель. Это прежде всего договор о зоне свободной торговли между Черногорией и Украиной. Мне приятно отметить, что господин премьер-министр сегодня подтвердил намерение Черногории ратифицировать до конца года этот договор. Мне очень драго, что да господин председатель Влады и данас подтвердил намеру Черной да что пре ратификует этот споразум у парламенту. Украина также подписала протокол по итогам переговоров о вступлении Черногории в Всемирную торговую организацию. Это открыло Черногории зеленый свет для вступления в ЭТО. И так Украина подписала протокол о приступании Черногории к Светской Торговельной Организации, захвалив, что ему и был открыт путь Черногории да постелишланиться э, те международные организации. Мы договорились сегодня о создании совместной украино-черногорской группы по экономическим вопросам. Мы да, нас можно договорились до формирования заедничку комиссии украинско-черногорскую за экономское питание. Деловые круги наших стран заинтересованы не только в увеличении объёмов товарообмена, но и в реализации совместных проектов в области дорожного строительства, энергетики, производства продуктов питания, участия в процессах приватизации. Э бизнесмены из наших земель, народносозаинтересованы да участвуют у zajednickim kao инвестиционным проектима, а также да участвуют у povećanju робне размена из между наших земель. в сферы, как и прехранительная индустрия, как и сфера соображения, изгодне новых объектов, изгодне инфраструктуры и остальное. Еще раз хочу подчеркнуть, что переговоры с руководителем Черногории происходили в абсолютно доброжелательной, дружеской, конструктивной и откровенной атмосфере. Još jednom bih htio da naglasim da su naši razgovori održani u vrlo prijateljskom, toplom, konstruktivnom i iskrenom ambijentu. Ja očekujem da ćemo i nastaviti sa istom pravcem, sa istom uh, osjećanjem uh, naš, uh, komu, našu komunikaciju i u budućnosti. Spasibo, Hvala vam puno, gospodine pred, predsjedniče.